Делаю лекарство от кашля из подорожника. Подвяленные листья подорожника я нарвала, потом положила в банку, и это надо залить сахарным сиропом. Всего, чем, допустим, майонез карри. Майонез я люблю. Может одинаково, может там то же самое дерьмо, и здесь то же самое дерьмо. Ну, мне вкус, я больше это сыпаем, чем майонез. Угу. Хотя дерьмо и там, и там. Ну, возможно. Возможно. Ну, что это я польем? Танюша, все. Ты хвалишься или что делаешь?